силы, и живи все силы, и все исполняй сокровища благих, и жизни подателю. Приди и вселися в них, и очисти от всякие скверны, и спаси, Боже, души наши. Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наше. Имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам есть, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должников нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лука. Господи, помилуй нас, всякого ответа недоумеющие, сию ти молитву, яко владыце грешни приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Господи, помилуй нас, отяну помаху, не прогневайся нам, зело, ниже помяни беззаконий наших, но призри и ныне, яко благоутробен, избавенный от враг наших. Ты бо еси Бог наш, и мы люди Твои, си дела руку Твоею, и имя Твое призываем. И во веки веков. Аминь. Милосердие двери отверзила. Благословенная Богородица, надеющимся на Тя, да не погибнем, но да избавимся Тобою от бед. Ты бо неси спасение рода христианского. Чистого образа Твоего поклоняемся, благи просящие прощения прегрешений наших, Христе Боже, волею благоволил еси, взойти на крест, да избавивши, я же создал еси от работы вражия, тем же благословенно вопием Ти. Радости исполнил еси вся, спаси наш, прошедший спасти мир.
Thank you.